В принципе разобрали с мальта игру ну наверное поскорее нужно это забыть в принципе моментами неплохо играли но все-таки можно сказать что и провалили игру поэтому это уже разобрали и нужно это поскорее забыть и уже готовиться к финам тут два дня осталось поэтому сейчас нужно находить резервы в себе и именно эти два дня подготовиться хорошо к финам. Официальные игры это совсем другой настрой, совсем, ну, совсем другие игры и уже будем, будет другая игра, это по-любому. Ну, с финами мы уже разбираем соперника, готовимся, разбираем, какие хорошие, какие плохие стороны, как в атаке, как в обороне, и уже будем подстраиваться именно под ФИНо. Так что нас ждет тяжелая игра и будем играть только на победу. Ответственность будет очень серьезная, и все это понимают, и все знают. Так что очень будем серьезно готовиться и подходить серьезно к финалу. Погода это такое. Я думаю, ничего не должно мешать футболистам.